Согласна, номер один начинается по день, вас минут. Добрый город. Ребят, я на турнир приехала по приглашению госпожи Угадайки. Я, наверное, самая последняя, которая записалась на турнир. Потому что, госпоже Угадайке нужно было, она просила. Я выбрала играть с господином Давидом. Он белорус, и во-вторых, он просто найс. Пора это белорусское такое слово, которое означает дворец. Мечтаю, думаю. Поэтому, ребят, я в этой игре вам всем желаю быть померкованными и смогочными. Искать черный, согласна. Почему два черных? Два не вытаскивала черную карту, как в той игре. Знаете, вот как для игры маленькая логика. Так, почему крышуют три? Мирный житель. Красный, играем с три. У1. О ком покашляют третьим? Один, мне кажется, на выдохе речь сказал. Мне кажется, надо на папире послушать цвета. Три черных. Три красные, не слушай банан. Я его банан крошил. Что, почему 6 банан берет в рот? Я не знаю. Что, почему 6 банан берет в рот? Банан берет в рот. В Что? городе техническая ночь. В городе утро. Игрок номер 3. Вы удалены. Покиньте, пожалуйста, игровое помещение. В городе техническая ночь. Засните. Игрок номер 10. Вы удалены. Покиньте, пожалуйста, игровой зал. Покончим с этим так же, как начали.